Красивые шишечки, прелестные. Их можно Что скрывают камни? Проверка звука. Нормально записывается, да? В лесу банан, конечно, повкуснее будет. Вот. Я сравниваю его прекрасные вкусы со всеми вкусами, когда ты из леса. Приятно будет он здесь благоухать и нести пользу. Изначально качественная в своей форме и... Сделал себе палочку из кустика.
пожарим от... Нормально насадил ее я тут. Приготовление на костре — это чудо. Однако зарумянилась уже. Но по-хорошему бы ее сейчас пересадить. Во. Горячая. Вот. Засадить сосиски с противоположной части ее дырки и продолжить запекание вновь. Такое приготовление добавляет некоторый шарм моменту. Уже изрядно она подрумянилась. Вот. Но еще минутки 2 я поготовлю. Заодно подрумяним вот так вот немного сбоку хлебец. Вот здесь попробуем немножечко поприготавливать его. Ну, вроде бы готово. Горячее. Так, походу должно быть все видно. Без кетчупа и майонеза, приготовленные на костре. А в этом прекрасном моменте тут закат у нас сегодняшнего дня прекрасно освещает всю окружающую композицию. Ну что, можно пробовать. Прям разный вкус. Походу хлеб впитал немножечко пластмасс. На послевкусие пластмассы